Привет, друзья! С вами домик на околице. Вы попали на канал городского когда-то жителя, да, в принципе, и сейчас я пока в городе работаю, который переехал вот в деревню, купил дом ненужный, сейчас вот занимаюсь стройкой. Это так, на всякий случай напоминаю людям, которые недавно на канале и не понимают, что тут происходит. Я вот пытаюсь тут жить деревенской жизнью, хозяйство веду. В общем, получаю от этого кайф, удовольствие. Вот от вида здесь на жизнь. Что-то я тут суечусь. Надо курам закинуть вкусняшки. Сейчас разберутся с банановыми корками и прочими. А такое там вот у меня сейчас покажу. Сходим вид на мой огород, на мои владения. Вообще, чего-чего, а вид у меня здесь классный. Вот там вот за мной вид, деревья, все остальное. Правда, так стало не с первого дня, но вид-то, конечно, был. А привести все в порядок получилось чуть попозже. Потому что участок здесь вот речка. Но это ладно. Лирика. Погнали день дальше. Отмороженные рыбьи головы. По мере оттаивания куры с ними разберутся. Вон там вот уже что творится. А вот мерзлые, она не мерзлая, их никак не смущает. Да, им тоже надо фосфор и что там в рыбе есть. Все полезное. Короче, мясо они едят, только шум стоит и рыбу. Яблоки и хлебные корочки посыпались. Ну, точнее, не сами яблоки, а очистки от яблок. Что ты, Петя, ругаешься? Точнее, ты не ругаешься, я знаю. А вот это вот для кур вообще ценная штука. Обломился тут творог, просрочка. Вещь, тема. Такая вот. И творожка поедят. И дадут очень вкусных яиц. Хороших. Кальций им надо. Перья, чтобы росли. И чтобы формировалась скорлупа у яиц. Что это вы тут такое делаете? До конца выпечки осталось 2 часа. Ну, с копейками. 2:15, страшного. наверное. Да, 2:15. Жена хлеб поставила печь. А мы тут вот что делаем. Надо, оказывается, знаешь что? Потемнее обжаривать. Ну так дожаривай. Темнее. Вот мне вот эту еще мисочку. Пересмотрела ролик. Вот, еще там. Надо, чтобы такой был коричнево-золотистый. Расскажи, что это будет такое. Квас будет. А это что ты жаришь? Ячмень. Из березового сока квас с ячменем. О. Ну, квас же это народное творчество. Что добавишь, что добавишь. Да. Ну, хрен его знает. Ну, на вкус и цвет. Расскажи, почему ты это делаешь на костре. Потому что дымит сильно. Горит, дымит. Надо, чтобы он был такой коричневый. А в помещении там потом дымоуха такая стоит. Ты меня все снимаешь. Для домашнего видео. Да, для домашнего видео. Нет. Домашнее видео это немножко сейчас нынче другое понятие. Мы первый раз делаем такое. Первый раз в своей жизни. Насмотрюсь всякого, а потом эксперимент ставлю. Так что бывает впервые. Ну, попробуем и квас. Такое, не знаю. Народ сейчас скажет, о, он же безалкогольный. Ну, смотря кто смотрит твои видео. Да всякие люди смотрят. Ну, так не обязательно. Большинство из них алкоголики. И пьющие. Но большинство умеренно пьющих. Так вот утилизируется
щепки всякие от дров, от колки дров. А то от вяза, тут щепы целая куча. Это вот все, что зимой, весной колол. Решили на костре уже и сало пожарить. Раз уже жарю на костре, так и салка тоже будет вкусно. С дымком, с яйцами, с домашними. О, какая красотень. Вот такой вот ячмень получился. Будет, на квас пойдет. На сковородку повернуть нормально. Домашняя. Смачно дуже. На костре смачней. Да. Иди. Не снимай меня. Да снял я тебя уже, снял. Ну не снимай меня, деревенскую тетку тут такую. Она была солененькая. Экстремальная кухня. Народ, приезжайте в деревню, кому скучно жить в городе, блин. Сразу все 33 удовольствия экстремальных. И занятия. И занятий, да. Ну, скучно точно не будет. Вот, это тоже шкварчит. Смачняха. Короче, подручными инструментами тут. Еще лопатка магазинная. Сковородка она магазинная. Мне что-нибудь остреньким перевернуть неудобно. Сама печка. Непонятно, что это, с них колесных дисков слепленная. Главное, работает и все. Работает. Все, можно яичню уже кидать. Да, нужно уже. Надо, чтобы они такие шкварочки были. Нормально, а то уже будет есть ничего. О, Главное, чтобы хлеба хватило. так. Свежачок. Пальцем выскребем. Все по-деревенски. Ладно, маленькая. Ой, А, ветер сегодня очень сильный. не для яичницы с салом. Нормально, для яичницы стало всегда оно. Уже. Так, посолили приправку. Хорошо он еще хоть это поленец лежит, чуть-чуть загораживает. Ай, смачно. Ай, дуже смачно. Так. И приправку. Смельки, сунельки. Ну, что нашлось. Нам не принципиально. Ой. Все. Много не будем. Так. Обалденно. Все, я тогда вот это вот переворачиваю, чтобы Да, и снимаю сразу. да. Все. Всё. Готово. С борщом, хлебом домашним и салом. Все, вот это. Ну и что теперь самое главное? Теперь главное пожарная безопасность. Вот это все прикрыть, чтобы не загорелось ничего. То он дров, рядом лежит целая куча. Такое себе. Куда я сейчас иду вот с этим чудесным куском колбасы? Вот правильно. Иду я к курятнику. Куры гуляют. Тепло, сыро, жарко. Непонятно как. Не стану забрасывать, а то еще этой колбасой кого-то
пришибет. О, сюда вот так вот покладем. Посмотрим. О, все, понеслась. Все, от колбасы сейчас мало что останется. Распробовали. Ой-ой-ой-ой. То куры травку едят. Куры там зернышки клюют. Куры вон колбасу жрут так, что не успеешь за ними. Да, все, потеряли. Доигрались. По головам. Рестлинг куриный. Так, в правом углу, в левом углу. О, выхватила, помчалась. Глянь какая, глянь. Ну что ты стоишь делать будешь? О, все, доигралась. Потеряла. О, еще потеря. Погнали. Все, ушла. Тихонько будешь жрать. Вот. А остальные тут не теряют скорости и дербонят колбасу с не меньшим энтузиазмом. Вот. Кто-то уже облизывает то, что осталось от того места, где лежала колбаса. Кто-то там где-то крошки подбирает. Вот. Кусок колбасы все еще существует, он все еще есть. Его еще не раздербонили. Вот. Но его уже можно носить, уже каждая курица может нести по куску. Вот. Оторвала, помчалась, бегом. Так, где колбаса? По-моему, колбаса уже расчленена на мелкие кусочки. Нет, но все-таки кусочек есть. Вот, пошла. Преследователя нет, стою. Все. В общем, все, колбаса, можно сказать, кончилась. Интересно, сколько она продержалась? Сколько длится это видео? Все, ну ажиотаж еще будет какое-то время. А ты что, Петя, сидишь в углу? Не участвуешь ни в чем. Кто тебя общипал? Девки тебя заманали, да? Ай-яй-яй-яй. Хорошо, что еще с двумя глазами. Вроде бы как, да? Петя, петушок. Общипанный лошок. Ай. И второй. Второй. Вот. С выщипанным хвостом. Тоже девки общипали. Два петуха, маловато их на эту ораву. Вот, куры общипывают. А петухи, кстати, не сопротивляются особо. То есть, вот такая она мужская доля, блин. Все. Тишина, гладь, умиротворение. Ну что ты пришел сюда? Погонять кореша, да? Да. Жить спокойно мы не можем. Хвост у вас никогда не отрастет. Все, неситесь потиху. После обеда пойдете гулять на свежий воздух, на травку. Там еще себе что-нибудь наковыряете. А вот это должно было быть классным видео о нашей первой картошечке в этом году, которую мы уже выкопали на хранение. Но камера осталась с прошлой съемки в режиме таймлапс. И все пропало. Это 7 июля, и картошечка выросла замечательная. Вот на этой грядке росла картошечка. И забегая вперед, на ней же жена посадила вторую партию. Но если в абсолютном выражении, то сделала уже 4-ю посадку картошки в этом году. Вот что делает с людьми неурожая прошлого года. Заодно с картошкой жена накопала мяса для кур. Личинки жирные, но безвредные. А это мы уже лезем с женой в погреб за квасом, как раз для которого мы жарили ячмень в начале видео. Квас получился замечательный, кисленький и освежающий в жару. Как вам такая озвучка? Конечно, она не сравнится с теми диалогами, что были у нас с женой вживую. А эта озвучка мне напоминает старинный черно-белый фильм с топером в зале. Что есть, то есть. Это исторические кадры и наш первый столь удачный опыт вырастить так рано и такого качества картоху. Он обязан был быть запечатлен в истории. Мелкий. Это не значит, что самый такой шустрый мелкий. Беготня какая.
Вот, и каждый вырвать норовит. Где ты там? Настолько все быстро происходит, что даже непонятно, где кто что. И вот он, самый маленький, самый шустрый. Все, отобрали. Тянут каждый себе кусок. А как говорится, курка носится как курка, да? Вот она, то самое, носится как курка. Все? Не, еще. И вот они. Предмет того, чего тут происходит. Вот она. Вы думаете, это картошку выкопали? Не, ребята, вы ошибаетесь. Это только что 5 июля картошку посадили. Вот как-то так. Вот, возьмите. А сейчас это курам отдадим. Так, вот, а эта вот картошка еще не докопанная. Нет, это 22 кустика еще не докопано. И вон картошка. И вон там картошка. И счастливая белорусочка. Давай, прям счастливая. Ну как, столько бульбы. Давай, забирай этих козявок. Так, надо это, заваришки одеть, а то они имеют свойство... Чего ты варежки? Во, берешь, Ага, меня вкусняшка. за палец вчера кусала. А это ты не так берешь, вон это вообще сдыхля какая-то. Ну, сдыхля-то ладно, она-то не укусит. Что, надо брать аккуратно, вот так вот. Раз. Я тоже вчера брал аккуратно. Нет, ну надо это все быстро делать, а это ранено уже лопатой. Сейчас Всё. видеть надо было, что цыплята там вытворяют. Индюки инфантильные, неинтересные. Ну что вы, ажиотаж, разобрались с тем куском мяса? Нате вам кусок мяса очередной. О какой. Все, понеслась. Итак. Все, убежал. И вся толпа туда ломанулась. Кто туда, кто оттуда. Ну там долго не задержится. Сейчас выскочат все. О, вот он кусок мяса. И опять. Драка. Ты куда? Все, летят брызги жука. Вон аж на руку попали. Кто-то травку сразу же пощипать. Все. Не, еще за жуком бегают. В то же время у индюков вот те же жуки распробовали те же куриные бега, но более медленные, инфантильные. Пошел, понес. Что? Весь прикол в том, что он их хватает, но индюки дурненькие, вон лежат в миске, тоже вместе с кашей. Не, вот там вот интересней. Все, забежал туда, забежал сюда, а остальные почему-то смотрят и бегать друг за другом гораздо прикольней. Куры, они и куры, он своего бросил, побежал от чужого отбирать. Дрошлепики. Ага. Так, ладно. Раз пошли куриные бега, так должны быть куриными бегами по полной программе. Нате. О, все. Побежала. Что-то народ не проникся пока. Да. Вот. Пошла и клюет. Все. Пошел кусок мяса. Ладно. Следующий кусок мяса. Тоже пошла. Сегодня что-то куры сами не в себе. Следующий кусок мяса. О, а тут уже что-то более интересное. Понеслась. Вот это вот распробовали. Ага. Поняли, как оно работает.
А эти еще не успокоились никак. Все еще делят, шкурки делят. Под деревьями, под своими. Сегодня 13 июля. Вчера вечерком приехал после работы. Картошечку окучил. Сегодня воскресенье, вчера суббота была рабочая у меня. Так вот окучил картоху, которую сажал 15 июня. Урыл, блин. Вон только хвостики торчат. А кое-где макушки. А так она вообще-то вся взошла. И вот самые стойкие, самые высокие каким-то образом тут еще из нее показываются. А это мой основной урожай картохи. Вот так вот тут уже трава, уже всякое разное. Тут вон целые кусты ботвы вот, повырастали. Но, в принципе, меня это не сильно запаривает. Почему? Да, потому что картошка уже скоро копать пора. Ну, как скоро? В августе. Вот. Но я думаю, что справится она с этой травой и так нормально и шикарно. Например, вот это 3 ряда скороспелки Мия. Вот она уже пора копать. Помидоры в этом году какие-то монстры, блин. Вообще непонятно, что тут торчит такое. Все настолько густое. Жена в шоке, одним словом. Такие бревна палки. Таких отродясь не было. Вот картоха тут растет. Затесавшаяся, правда, на фоне помидор. Хотя и то посленовая. В общем, близнецы-братья. О, даже травина какая-то выжила. Вот. Пойду цыплятам отдам. Цыплята. Вы тут как? Да, услышали? Вас позвали. Да, ну сегодня вам развлекухи не будет. Такой особой в виде червяков больших. Но травка тоже вам хорошо развлечься будет. Да, вон там везде все лысо. Вот травина. Там, где дотянуться могут, там все выявили. А тут травина колосится. Вообще лето это кайф, класс. Хорошо. Особенно когда ты в деревне, когда нету городской суеты, толкотни, вот этого вот всего вот. Лето. Печка дымит. Это немножко туда закинул дров, чтобы протопить, чтобы травки сушить, жена собралась. Ну и что, пойду стройку строить. Сегодня всего один денечек, но надо еще одну стропилу положить и зафиксировать эти стропилы к армопоясу. Птицы, птицы, все для птицы. Все для птиц. Забор для птиц. Очень вредно, когда птица гуляет по огороду. Особенно всякие цыплята. Да и индюки-то эти же куры, блин, копают. Поэтому вот так вот сеточку им натягиваю. Видите, вот это вот с прошлого года вся тема. Не факт, что тут никто не просочится, надо будет наблюдать. Но это уже потом понаблюдаем. Сейчас пока задача поставить, чтобы стояла. Так вот, ну, в общем, рулон первый пошел. Я раньше вот туда вот делал, но в этом году делать не буду. Буду вот здесь вот отгорожу просто участок, потому что в том году даже бульбу жрали индюки, блин. Да, ждем свободы скоро. Так как-то фу. Я думаю, что сейчас ситуацию поправим.
хозяйство. Я думаю, что пора их отпустить. Пока они разберутся, пока они адаптируются, надеюсь, я там успею им периметр замкнуть. Ай, все. Свободу курам. Ну да, то, о чем я говорил, что пока адаптируются. Мне кажется, что они там дырок быстро найдут, но там гуляют куры мои старые. Вот, и там они покажут, куда ходить надо, куда не надо, да? О. Где ты тут есть? Ну-ка покажись. Побежала, побежала. Да, ну да. О, такой вот свежачок. Цыплятки. Это самовыводные цыплята. Травка. Радость курам. Вот пришлось покосить. Типа закон 20 сантиметров. А какую 20 сантиметров? Вот это 20 сантиметров. Вот здесь вот. Или вон торчит торчунчик на полметра. Вот этот вот. И что? Все, штраф или как? Или где? Ай, ужас. Не дурные они, вон гуляются, травку щиплет. Ну кони же они стали какие-то. Ну они все есть, он мелкие, но по шустроте эти мелкие, блин, коням дадут. Так вроде ж, кажется, маленькие цыплятки были. Ну да. Нифига себе отожрались. Пошли уже траву уже. Только что неудобно, вот надо занести туда будет, завести компостную кучу, а тут, блин, это... Куда компостную? Ну вход только там вот. Ну и как, блин, Не, ну можно вон там вытащить, разгородить. Ну то есть можно ее как где-то вот прервать. Надо так и делать, потому что тут таскать ее, как допустим, с тачкой или что-то. А часто ли ты там таскаешь? Ну, ты знаешь, что... Да, довольно-таки часто. Надо вот этих вот тычек взять, вот здесь вот к земле попритягивать. Сделай. Где тычки? Ну вот ту, что я тебе дал. Ну она не одна, такие же есть еще у нас. Ну там висят на погребе. А куры, они птицы жестокие. Они быстро объяснят, где чья территория и где твое место. На параше там или еще где-то. У них это все весьма и весьма развита иерархия. Окур. Уже тиу-тиу-тиу. Ага. Вспомнили, что они птицы, решили полетать. Ага. Где-то перелетают. Ну, и такое возможно. В этом мире возможно все. Если сильно захотеть, можно в космос полететь. До конца ее все разматывай сразу. Вон, белка, стрелка и прочие лайки. Они что, думали, что они в космос когда-нибудь полетят? На космодроме поймали, в ракету запихнули и сказали: иди полетай. Они вон раньше там под кустами тусовались, там под этим, а здесь хз, где они тусоваться будут. Надо тоже каких-нибудь кустов посадить где-нибудь. Только где их посадить? Опять за деревья вернем сюда обратно? Нет, вот там же я насыпаю. Насыпать там вот это земли. И чтоб, ну, куст можно было куда посадить. И хай куст растет. Да? А коликов больше нету. Надо коликов еще пойти найти возле сарая там. Так и оставим им это пространство? Или будем расширять потом? Вот это? Ну, Да, я думаю, хватит им тут что-то. ну, Посмотрим, по мере вон они, глянь, затусовались там кучкой. Ага.
Ага. Счастье полные штаны. Ага. Кто-то выпустил с порога, А ты еще улегся тут сразу загорать. Вон, лег и загорает. А ему там тепло, видно. Ну, батарея там. Я не знаю, он второй на батарею лег загорать. А они просто пытаются адаптироваться, понять, куда они попали. Исследуют после Говно клюют. Там, не знаю. и текать. Я тебе говорю, что они исследуют пространство. А исследуют, я Мешаешь. что, против? Сейчас еще курс встретят, вот будет встреча на Эльбе. Да. Знаешь, так и подмывает их туда к забору. Ну, нормально. В траве пока потерялись, еще не успели вытоптать. Ай, вытопчут, перероют еще все. Будет лысая гора. Трава расти не будет успевать. Зато косить там не надо. Вот этих придется загонять. Этих будем пока только по выходным выпущать. Ну да. Потому что это сильно дурненькие. Те к вечеру должны сами повозвращаться.